После вкусного обеда по закону Архимеда на всех напал храпун. Озорники мои: Шустрячка, Шерхан и Багира. Все борются, что спортсмены на бревне с храпуном. Храпун всех заборол. Самое лучшее средство лекарства — это сон. Только сон приблизит нас к увольнению в запас. Дембеля. Где-то так. Топинамбур весь вырубил. Одна кошка висит, видите? Остался в орешнике, где плетень собираюсь сделать. Видите, банки стоят. Здесь будет плетень. Топинамбур вырублю, и будет этот плетень из орешника. Это гладиолус уже зацвел. Мохнатый шмель прилетел. Посмотрим, что он там делает. О, зашкерился. Цветы опыляет. Мохнатый шмель туда полетел с проверкой. А это Валерина супер ромашки такие высеяла. Ну, кабачки еще соспели. Надо будет полить. Вот такие мне нравятся ромашки. Цветные, красивые. Где-то так. Ладненько, дембеля пускай дрыхнут.